Для покраски кабины грузовика Hyundai клиенту из города Шахты приготовили полиуретановую эмаль 80% глянца, цвет по каталогу RAL 9016, 4 литра. В комплекте отвердитель на весь объем. Дополнительно клиент заказал грунты эпоксидные для лучшей защиты от коррозии и разбавитель для эмали и грунтов. Мы изготавливаем алкидные, полиуретановые, эпоксидные и индопор эмали от 0,5 литра и более по каталогу RAL. Также предоставляем полный спектр расходных материалов для подготовки и покраски. Можем посчитать, сколько обойдется доставка транспортной компании до вашего города. Когда мы согласовываем обе стоимости и за материалы, и за доставку, оформляем заказ. Не забывайте подписываться на мой YouTube, Рутуб канал, заходите в мой Telegram канал, там, как всегда, больше информации.